И еще сейчас покажу нестандартную банную печь, выполненную под заказ. Печка серии Ангара номер 1 с выносной частью в предбанник. Топка производится из предбанника. В предбанник дозаказан вот такой вот камин-конвектор для отопления комнаты отдыха предбанника. Вот. Но толщина выступа здесь не 150 миллиметров, как мы обычно делаем. Заказали здесь толщину всего 100 миллиметров, ну 10 сантиметров по-другому. Дальше за стеной предбанника у нас здесь отводится место для бака с водой. Место для бака с водой тоже нестандартное, не как у нас мы серийно выпускаем. У заказчика сохранился от старой печи бак и из такой советской нержавейки. И было принято решение его сохранить, но сделать под заказ бак для него. Вот это место мы сделали 37,5 сантиметров. Так, бак у нас убирается вот так вот 37,5 сантиметров. Так, бак еще будет выступать сюда наружу, за пределы печи. Это место у нас здесь сейчас поперек печи с площадкой 54 сантиметра. Но бак у заказчика, по-моему, 60 сантиметров. Он будет немножко свисать в бок. Вот. Здесь вот у него сбоку стоит ограничитель. Сюда он не будет свисать, а будет свисать вот в левую сторону. В площадке под баком мы сделали вот такое вот окно для контакта с огнем, чтобы бак с водой нагревался нормально. Это все загерметизируется термостойким герметиком. Вот так сделано. И сзади бака отводится место под голыши для парения. Это, ну, собственно, каменка называется. Каменка открытого типа. Вот такой просечный вытяжной лист. Элемент ковки такой холодный, с трубы, с профильной. И дымоходный узел. Дымоходный узел, если на картинке, на видео видно, вот он смещен ближе сюда к баку. То есть прямо вот в упор сделан вот с этой стеночкой. Это обусловлено тем, что у заказчика уже есть существующий дымоход. То есть там отверстие в потолке под старый дымоход. И нужно вот этой трубой было попасть в потолок, чтобы не переделать ничего. То есть мы эту печку выполнили полностью прям под заказ клиента. Сделали место под бачок, под его. И соблюли место для дымохода. Вот так вот сместили дымоход. Вот, все получится. Дымоход у нас здесь вот, корень дымохода усилен вот такими вот косыночками. Так вот. Площадка для кирпичной трубы. Выдвижной шиберный узел. Ну, собственно, лист вот такой вот 3-миллиметровой стали, загнутый. И сюда вот в пазы вставляется перекрывать дымоход, регулировать тягу. Площадка из шестерки для монтажа кирпичной трубы сделана. Вот, кирпичную распушку можно сделать на этой опоре. Дымоходный узел, дымоходная труба здесь идет диаметром 133 миллиметра. И еще вот есть такая фишка на этой печи. Это внутрь звольного ящика в камеру сгорания вот заведен вот такой патрубок. Вот с такой поворотным шибером. Здесь к этому патрубку заказчик будет подсоединять гофру, пусть ее под полом, и забор воздуха для горения будет производить, ну, например, как он сказал, из дальнего угла сруба, там где, например, венцы плохо просыхают,
забор воздуха для горения будет идти, например, ну, под полом, вот под дощатым. Гофра будет проложена из дальнего конца сруба. Воздух забираться будет сырой, сюда подаваться в зону горения. Вот отсюда он подходит уже подзольный подколосник, зольный ящик, подколосник. И с помощью этого воздуха будет производиться горение в печи. Основным притоком для горения, конечно, будет через зольный ящик выдвижной спереди печи. Но если, например, его задвинуть, перекрыть отсюда доступ кислорода, воздух будет забираться вот отсюда, собственно, из бани. И здесь вот так сделано. Вот такая задвижечка. Можно будет регулировать, закрыть, открыть. Камин-конвектор наш. Это для отопления передбанника. Как дополнительная опция к печам с выносной топкой. Мы его делаем, в принципе, на любые печи, которые расположены топкой из передбанника через стену. Камин-конвектор представляет собой, ну, вот такой вот фасад, такой прямоугольник шириной 600, высотой 890. Здесь выполнены, значит, двойные стенки. Вот внутри этого короба сделана полость между внешними стенками портала и внутренней частью топки сделаны полости. В этих полостях циркулирует воздух. Особенность вот этого портала, вообще вот система работы этого портала основана на том, что в нижние дверцы вот эти вот подается, затягивает, вернее, не подается, а затягивает воздух из передбанника, с пола. Этот воздух проходит вот в этих вот полостях, согревается, поднимается кверху по законам физики. И уже этот же воздух, но согретый, уже выбрасывается через верхнюю дверцу. И главное то, что воздух выходит горячим отсюда. Именно тот воздух, который зашел из комнаты отдыха, он же и выходит разогретый уже сюда. Не из парилки воздух забирается, не из помывочного отделения, а вот именно из комнаты отдыха, из предбанника. Когда, например, не нужно поток этого теплого горячего воздуха, верхнюю дверцу перекрывают, поток уже перестает идти. Для затягивания воздуха дверочки закрывают, конвекция прекращает. Вот. Печка это пока у нас не окрашенная. Ждем времени отгрузки. И прямо непосредственно перед отгрузкой мы ее покрасим. Потому что в цеху сейчас очень тесно. Работают ребята, сварщики. Работает болгарка, летит сажа. Свежеокрашенную печку быстро покрывается сажей, копотью. То есть для того, чтобы заказчику сдать печку в товарном виде, свежевыкрашенную, ну, там накануне вечером ее красим, и уже с утра, например, машина у заказчика приезжает, мы ее отгружаем. Сейчас пока очень много печей стоит в цеху, не отгруженных, не окрашенных. Неокрашенная печка имеет вот такой вид. Все, ребят, большое спасибо за внимание. До свидания.